Всем привет, вы на канале Польза.нет Live. Ну и что, стандартно для нашего контента сейчас будем топить, как вчера топили 13T Pro, сейчас топим 13T. До этого iPhone 15 и 15 Pro Max топили. Первое, разумеется, мы сначала включаем камеру и потом плавненько, свободненько опускаем ее в воду. Вот пока я его веду, я хочу еще раз напомнить, о чем скажу вам 10 раз за ролик, что 13T пусть и попроще, чем у 13T Pro, но по большому счету основные плюшки, а это классный экран и защита от влаги, у него есть и съемка на фото примерно такая же. Да, у него послабже процессоры, поэтому будут, соответственно, какие-то ограничения, но в целом вот эта штука очень даже достойная. Что пережил он утопление, но съемку отключил. Ладно. Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры и долгие стримы. И сегодня, вопреки всему, несмотря ни на что, я расскажу вам о вот этом аппарате. Это Xiaomi 13T. Притом о Xiaomi 13T Pro я рассказал уже вам вчера, и этот смарт я тоже сравню по съемке с iPhone 15, хотя это может быть, я согласен, не совсем корректно. Почему? Потому что, несмотря на то, что здесь просто волшебнейший экран, такой же, как в 13T Pro, то есть здесь мы имеем 2600 нит, пиковую яркость, это нереальный космос. 144 Гц, также все нереально круто. 67 Вт зарядка, быстрая, не то что 20 Вт у яблок, правда? Если говорить о сенсорном отклике, он отличный. Защита от влаги также IP68. Вначале вы видели, как я топил этот смартфон. В играх он ведет себя, скажем так, неплохо, вы узнаете об этом в ролике. По съемке все исходники фотографий, опять же, можете посмотреть в моей телеге, но фотографирует он великолепно. И как многие говорят, что если по поводу видео можно спорить, где лучше, Android или яблоки, то по поводу фото очень часто андроиды побеждают во всем. Мне нравятся в этом смартфоне прямые грани. Также мне нравится, что у него довольно простой дизайн, и он подойдет чему угодно. Адекватный ценник на распродаже с промокодами нравится тоже. Ну и ничего лишнего, с одной стороны. С другой стороны, здесь полный комплект, у нас даже чехол они посылают. Стерео, пусть даже, правда, псевдо. Я думаю, вы понимаете, о чем я говорю. Но, как всегда, у Xiaomi есть инфракрасный порт, почти 900 тысяч баллов в Antutu, 80 с лишним тысяч баллов в Storage тесте. И это устройство, и правда, удобно лежит в руке, им удобно пользоваться, хотя я привык, опять же, к лопатам. То есть я привык к большим телефонам. Если вам нравятся маленькие, то, может быть, пора привыкнуть к большим. Смотрим. Распаковка. Поставляется Xiaomi 13T в белой минималистичной коробке, как и 13T Pro, обзор на который был вчера. На упаковке есть название и краткие характеристики модели. Пакинг стандартный. В комплекте мы имеем ключ для извлечения слота под 2 нано-сим-карты, краткую информацию, обыкновенный силиконовый чехол неплохого качества, без запаха химии. Сам смартфон, кабель с USB-A на Type-C и блок питания на 67 Вт. Напоминаю, что у 13T Pro был блок питания на 120 Вт. Весит смартфон без чехла 200 граммов, а габариты вы можете наблюдать на экране. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band в 7 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. Подписывайтесь с колоколом, не забудьте написать в комментариях, что бы вы еще хотели увидеть на обзор. Всем заранее огромное спасибо за просмотр. Перейдем к смартфону. Дизайн смартфона от 13T Pro практически не отличается. Как по мне, оба смарта выглядят интересно и стильно. Качество материалов хорошее, но рамка пластиковая. Тыльная часть в черном свете выполнена из стекла с глянцевым покрытием. Корпус марки, так что советую носить смартфон всегда в чехле, во всяком случае в этой расцветке. Лежит 13T в руке удобно, пользоваться одной рукой можно, но не всегда удобно, все зависит от размера вашей руки. На корпусе расположили кнопку питания, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 2.0, микрофоны и стереодинамики. Но стереодинамики здесь с хитрецой, как вы понимаете, это не полноценная стерео, а полуторка такая, у вас нижняя часть будет все равно громче. Качество звука хорошая, на борту есть предустановки звучания и даже есть кастомный эквалайзер. Вибромотор тактильно приятный и настраиваемый. Мини-джека нет, а вот эко-порт стандартно для Xiaomi в наличии. Смарт имеет водонепроницаемость класса IP68, как и его старшая модель, и оба эти смарта я топил. Вчера я топил один, сегодня другой. Вы видели это в начале ролика. Xiaomi 13T оснащен AMOLED-дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей. Экран такой же, как и в 13T
13T Pro. Он имеет поддержку Dolby Vision, HDR10, HDR10+, HLG и Always On Display. Плотность пикселей 446 ppi, яркость у экрана топовая. К примеру, в пике яркость достигает 2600 нит по заявлению производителя. Автояркость отрабатывает корректно, но по поводу яркости я скажу вам, что с одной стороны вот эти все красивые цифры, а с другой стороны, если ты просто измеряешь в люксах максимальную яркость экрана, не пиковую, то она получается примерно такая же, как у Poco F5 Pro. Частота обновления экрана максимум 144 Гц с автоматическим режимом. Тест на частоту дискретизации касания показал средний результат. Мультитач, конечно же, есть, и экран спокойно откликается на 10 касаний одновременно, в отличие от iPhone 15 Pro Max и от iPhone 15 там только 5 касаний. И для тех, кому нужно больше касаний, друзья, если вы занимаетесь музыкой, допустим, используйте микшер, либо имитацию пианино, еще много где необходимо 10 пальцев. Шим выше 30% у меня не поднимался, здесь вообще шим волшебный, я бы сказал, что он иногда прыгал до 30, но это было буквально на долю секунды, пока DC-диминг не включался. Результат по мне является отличным. Разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в экран, и распознавания лица. Сканер отпечатков пальцев отрабатывал хорошо, но завести несколько раз отпечаток одного и того же пальца можно. Распознавание лица отрабатывает даже под углом, завести можно до 2 лиц, что стандартно для Xiaomi. Процессор здесь установлен MediaTek Dimensity 8220 Ultra, это не супер блеск, если честно вам сказать. С техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами. Проверю вашу эрудицию, какие еще у меня смартфоны на 8220 Ultra были недавно на канале. Спойлер, стоили они намного дешевле. Максимальная частота у этого процессора 3,1 ГГц, графический процессор Mali G610, операционная система MIUI 14, Global на базе Android 13 версии. Оперативная память на выбор 12 и 16 ГБ, внутренняя память 256 ГБ и 512 ГБ. Имеется поддержка высокоскоростного Wi-Fi 6 версии, eSIM, поддержка 5G, 4G сетей и ниже все бенды на борту, и 7 и 20 для 4G тоже. Bluetooth версии 5.4, NFC поддерживается, можно устанавливать MirPay, оплачивать покупки NFC модулем, при помощи NFC модуля что-то быстрее может подключаться, допустим, те же соневские наушники. GPS-тест показывает точность в 1 метр, но напоминаю, что Qualcomm-овские 3 метра лучше, чем у Dimensity 1 метр. Емкость аккумулятора стандартная 5000 мАч. В PC-марке смартфон выдал 7 часов 27 минут, но это я отмечу, что при максимальной герцовке 144 Гц и на максимальной яркости. Work Performance показал стандартные 13136 баллов, больше я не ожидал. Смартфон поддерживает быструю зарядку на 67 Вт, беспроводной зарядки нет, как и в 13T Pro. Заряжается он от родного адаптера питания за 5 минут на 23%, за 10 на 35%, за 27 на 60%, за 42 на 85%. За час он у меня зарядился полностью, но у кого-то он заряжается быстрее 45 минут. Возможно, батарея должна быть раскачана. Подключение MHL смартфон не поддерживает. При просмотре видеороликов на YouTube у меня уходит 11% заряда, это ультра много, надеюсь, с прошивками они все это дело допилят. В играх с одновременным стримингом на Твиче уходит 26-28%. В 1080p 30 FPS он стримить может. Все прувы на лайв-канале можете посмотреть. В 2 раза он, правда, сбрасывает яркость. У iPhone 15 Pro Max, когда ты играешь, у тебя 1400 люксов, а потом 250 люксов. И потом ты с пеной у рта доказываешь, что за 200 тысяч смартфон так и должен делать, чтобы у вас глаза не болели. То есть, в принципе, Xiaomi молодцы. Перейдем к тестам. Тротлинг-тест смартфон прошел невеликолепно. Он выдал минимум 258 гипсов, максимум 325 гипсов и в среднем 295 гипсов на 100 потоках при 120 минутах. Да, я гонял его 2 часа. В Geekbench в сингл-коре 1113, в мультикоре 3741. Что он показал в 3D-марке, вы видите. Хочу отметить, что в Wildlife Extreme стресс-тесте он показал устойчивость в 99,2%. И это очень сильно. В Antutu выдал результат в 872 тысячи попугаев, что по меркам 2023 года для субфлагмана не так и топово. Storage тест показал 81 тысяча. С этим типом памяти лучше результата вы и не найдете. 45-минутный стресс-тест прошел плохо. Результаты вы можете наблюдать на экране. Летим дальше. Основной сенсор на 50 мегапикселей с оптостабом, апертура 1.7, сверхширик на 12 мегапикселей с апертурой 2.2 и телефотосенсор на 50 мегапикселей. Также есть LED-вспышка, запись видео доступна в максимальном разрешении 4К 30 FPS. Фронтальный сенсор на 20 мегапикселей находится в верхней части экрана по центру в небольшом вырезе, и максимальное разрешение для съемки видео у него 1080p 30 FPS. Короткий пример вы сейчас увидите и сравнение тоже. 4К 30 FPS на Xiaomi 13T и 4К 60 FPS на iPhone 15. Можете сравнить картинки, и разница в стоимости все равно, кто бы что ни говорил, если вы в Европе живете, она
конечно, минимально, а если вы живете, допустим, на территории Российской Федерации, то с промокодами даже 13Т выходил ниже, чем 60, и, соответственно, яблоко дороже, чем этот смарт почти в 2 раза. Точнее, даже не почти, а больше, чем в 2 раза. В целом, вот так можете снимать. iPhone может делать 0.5. Этот тоже может делать 0.5. То есть мы перешли на ультраширик. Можно спокойненько переходить на основную камеру 1.5, допустим, и X6 на iPhone максимум. X10 на Xiaomi максимум. Абсолютно бесполезное увеличение ночью, но есть. 1080p 30 fps в HDR на Xiaomi 13 и 4K 60 fps на iPhone. Как мне многие пишут: Саня, а зачем ты в примерах ставишь фронталку? Ну, друзья, вы за нее тоже платите. И если она вам не нужна, это хорошо. Но вы должны знать, что она здесь номинально, скажем так. То есть для контент-мейкинга ее не поиспользуешь. Для себя почему нет? Для видеозвонков тоже. Вот так. Ну, теперь ради интереса оба смартфона с 4К 30 FPS. Яблоко может 4К 60 FPS, напоминаю, снимать, 8К снимать не может. И вот так вы сможете снимать из двух рук. Ветер, много дождя. Ну и здесь, да, видно невооруженным взглядом, что с дальними объектами лучше справляется усилитель. Ближние то же самое. Видите, какой у Xiaomi. Лифт 4К 30 FPS, и помним, что здесь и тот, и другой смартфон 4К 30 FPS не просто номинальная разница в стоимости. Разница в стоимости здесь прям космос. То есть больше чем в 2 раза яблоко дороже, чем Xiaomi 13T. Но на картинке, допустим, по пульсации света, я думаю, вы и так догадываетесь, что яблоко, конечно, чуть-чуть значительно лучше выглядит в данных условиях. Опять же, оценивать вам, но Xiaomi неплохо, но не флагман. Так, ну и теперь фронталка без HDR у Xiaomi. У яблока 4К 30 FPS. Вот так. Оба 4К 30 FPS, день, и вот так вы сможете снимать пейзажи. Единственное, без чехла, конечно, вот так делать, как я сейчас, не стоит, потому что смарт все-таки скользкий. И если обратить внимание, допустим, на те же облака, я даже не знаю, кто мне больше понравится, потому что яблоко, оно контраст выкручивает сейчас. Прям так конкретным образом выкручивает. И по 0.5 ультраширик. Ну а с иксами давайте только на Xiaomi, наверное. X2, X3, X6, X10 и яблоко X2 и X6. Получилось одно рукой сделать. Вот такая дневная съемка. Немного фронталки у яблока 1080p, а на iPhone я поставил не 4К 60 FPS, а 4К 30 FPS. Вот так сможете себя снимать. 4К 30 FPS, немного предметной съемки. Вот так сможете снимать объекты с этих двух смартфонов. 4К 30 FPS, съемка с руки, два смартфона. И, как вы понимаете, это прям максимально неприятные условия, когда сенсор бьет свет. И как быстро адаптироваться один или второй смартфон в 4К 30 FPS мы сейчас видим вот так. 4К 30 FPS, ветер довольно сильный. Сейчас мы посмотрим, как объекты снимать можно на эти два смарта. Надеюсь, смарты не улетят, потому что ветер очень сильный и максимально неприятный. И вот так вы сможете снимать различные объекты.
допустим, 6 сделаем. И здесь сделаем тоже X6. Где-нибудь рядом объект видел. Вот так. Здесь X10 на Xiaomi. X6. На яблоке X6. На Xiaomi X6. И X1. Переходим на ультраширик. Без стаба тоже, в принципе, все довольно неплохо. Да, это место утопления стандартное, которое я использую для роликов. Так, X1. По большому счету, но все, что надо увидеть было в возможностях ночью или днем, вы увидели. А самое приятное, что не страшно все это дело уронить в воду, потому что имеет защиту от влаги IP68. Соленую, конечно, не надо, но в такую можно. И последняя фронталка 4К 30 FPS на яблоке, 1080p 30 FPS на Xiaomi. Ну вот так. Переходим к самому интересному. У меня определенного рода дежавю. Почему? Потому что вчера я также сравнивал 13T Pro и iPhone 15, а сейчас мы 13T сравниваем с iPhone 15 также. Здесь у нас фронталка, разумеется, слева у нас Xiaomi, апертура 2.2 ISO 50 выбралась. Здесь справа у нас художественная фотография от Яблока, апертура 1.9 ISO 25. И, разумеется, цвет угадало Яблоко. По поводу детальности, Яблоко у фронталки, разумеется, выигрывает по полной программе, но зато на Xiaomi я выгляжу моложе. Так что, если вы хотите выглядеть моложе, вы знаете, какой смартфон вам нужно покупать. Вот. В целом, и тот, и другой смарт справились неплохо. Здесь, конечно, уровень абсолютно другой, но и у Xiaomi неплохая фотография, в принципе. Переходим к ночным фотографиям. Слева у нас Xiaomi, справа у нас Яблоко, iPhone 15. А iPhone 15 выдает ISO 1250, апертура 1.6, очень так серьезненько, я бы сказал. А здесь у нас апертура 1.9 и ISO 10000. Чем они отличаются, эти фотографии? Тем, что по большому счету я бы не сказал, что Яблоко лучше и сняло. Плюс-минус, вот здесь они справились даже не одинаково. Xiaomi, посмотрите на эти окна, лучше справился с светом. Если говорить про облака, то Яблоко перекручивает. Все-таки там было чуть-чуть помягче. Даже мягче, чем у Xiaomi, но все равно мягче. И если говорить о источниках света, допустим, можно посмотреть, что у нас там слева было. Вот два у нас огонька, 3. И вот здесь, видите, здесь мы видим два источника света, более-менее какая-то картина вырисовывается. Здесь вообще ничего. Но в целом, повторяю, что по мне, если даже Xiaomi и не лучше фотографирует, то как минимум на том же уровне. А по этой фотографии ночной на основной модуль Xiaomi побеждает. Ну что, два прекрасных ультраширика. Ультраширик номер раз у Яблока слева, Xiaomi справа на этот раз. Что мы видим? Мы видим, что Яблоко выкрутило вообще конкретно облака. Они не такие резкие, но и не такие мягкие, как на Xiaomi, видите? Если говорить о детальности, ультраширик у Xiaomi может быть даже в каких-то моментах и выигрывает. Искажение у того и у другого смартфона на ультраширик, разумеется, есть. Это видно невооруженным взглядом. Если говорить о деталях, давайте где-нибудь попытаемся хотя бы их сравнить в чем-то, потому что уже очень близко все. Здесь у нас коврик, и здесь я вижу контур, но у Xiaomi, видите, контур более внятный. По поводу людей, здесь два человека видны кое-как. Если говорить про шатер и вот эта вот штука, молельня. В целом плюс-минус одно. Если выигрывает Xiaomi, то совсем чуть-чуть. По цветам все-таки ближе Яблоко. Вот именно по цветам. По контрасту ближе Xiaomi, по цветам Яблоко. Ну что, еще одно мини-расстройство. Это у нас селфи в помещении. Селфи в помещении слева Xiaomi, справа у нас Яблоко. Яблоко, разумеется, правильно передало цвета. Рубашка именно вот этого цвета, болотно-зеленого. И освещение не такое было, а все-таки более холодное, а не такое теплое. Если говорить про детали, то, опять же, сравнивать фронталки смысла особого нет.
даже при недостатке освещения Яблоко абсолютно однозначный лидер в фронталке. Ну и закончить анализ хотелось бы тем, что, повторяюсь, если вы фанат фотографии, нечего вообще смотреть в обзорах, как вам кто-то рассказывает, что здесь что-то замылено, здесь не замылено. Скачивайте исходники, вы, во-первых, будете видеть ошибки фотографа, потому что не все великолепно делают фотографии, как вы. И, во-вторых, будете на своем исходнике видеть, как будет выглядеть фотография. То есть вы на своем мониторе, любимом, либо на экране будете видеть то, что может этот смартфон. И вот такая ночная фотография, видите, людей со спины, тени все видны. Ну, освещение здесь было такие лампы лютые дневного света. И в целом, я считаю, что вот если посмотреть тот объект, допустим, неоновые вывески видны. Люди четко. Этот двигается довольно быстро, но в то же время на фотографии даже ночью, учитывая, что она с задержкой, как вы знаете, происходит, отработала хорошо. Так что скачиваем исходники, просим у других пользователей исходники в моей личной телеге и оцениваем для себя сами. Everybody lies. Никому не верьте, особенно по поводу фотографий, потому что это такая вкусовщина и субъективщина, что прямо уже ух. Если по поводу видео все просто, стабилизация или еще что-то, то с фото все намного сложнее. Очень странные дела. Только 4К 30 FPS. И я бы сказал, что это необычно. Привычнее, когда, конечно, есть 4К 60, а 30 это такое себе. Ну-ка, иксы. X5, X4.9, X7, X10 в помещении. И на 0.6, на ультраширик. 4К 30 FPS. И кому интересно строительные магазины, умножаем на 3. Вот такие вот они еще частные здесь остались. С довольно безумными ценниками относительно. Вот смотря опять же как смотреть. Вот так вы сможете снимать все это дело в 4К 30 FPS. Мини-экскурсия. Насколько хорошо все снимает в движении, вы видите. Но в целом есть все. Даже ключи довольно неплохого качества Apex. Вот так. Стабильная никакая фронталка, 1080p 30 fps, TC. Вот так вы сможете моментально помолодеть за счет качества камеры фронтальной штуки для Xiaomi. Мне кажется, они об этом и думают, когда они делают 4К. Да? Так, ну давайте будем откровенны. 4К 30 FPS, никакого какого-то супер качества я и не жду от этого телефона, с одной стороны, по съемке. С другой стороны, снимает он довольно неплохо, и 60 FPS, конечно, не хватает. Все относительно, кому-то это дело может и понравиться. По мне, вот сейчас на экране картинка очень даже достойная. Сказать, что она какая-то отвратная, не скажешь, но, опять же, для подобной съемки я бы использовал, всегда повторяюсь, любое GoPro, начиная с 8 версии. Хотя, если у вас есть подобный смарт, тоже пойдет. И фронталка в лифте, 1080p 30 fps, ничего фантасмагоричного, но и роллинг шаттера нету. Это хорошо. И 4К 30 fps, ночь, абсолютно бесконечная. И вот так вы сможете снимать с двух рук пейзажи. Ну, в основном для этого смартфоны используются, для пейзажей. Жаль, сюда засунуть нельзя, да, чтобы посмотреть. Но можно зато рассмотреть объект. И вот такая вот недостроенная штука до сих пор, за которую, кстати, уже посадили много людей, что ее здесь быть не должно. 4К 30 FPS, продолжаю вас мучить фудблогингом. Если решите этим делом заниматься, в котором очень много людей, то, в принципе, на этот смарт возможность это делать есть, без всяких там дополнительных освещений. Неплохо. И ультраширик, абсолютно бесполезный для еды. Кстати, проверим. Да, он переключается на основную камеру, смотрите. В 4К 30 FPS можете с ультраширика переключать на основную. Это прям круто. Прям как в Samsung. 1080p 30 FPS, я вам официально заявляю, вы можете до упора отключать улучшения, но все равно это дело будет улучшать ваше лицо. И фронталка на видео такая же история.
Вот так. Я думаю, вы уже от того, что я говорю, что 4К 30 FPS, чуть-чуть устали. Но если кратко, то когда ты на ультраширик снимаешь на основной модуль, можно переходить на 4К 30 FPS. А если ты снимаешь на основной модуль 4К 30 FPS, почему-то на ультраширик нельзя. Почему, понятия не имею. Это какой-то нелогичный шаг с их стороны. Ну, вот так. И вот так вы сможете снимать. Вот это желтый, если что, это зеленый. Вот это розовый цвет у лампочек. Вот сейчас вы их более-менее должны увидеть. Ну да. И в целом вот так. Вот, допустим, сейчас я снимаю в 4К 30 FPS на ультраширик. Закрываем его. И увеличиваем. Вот он, основной модуль. Все переключается волшебно. Легкий дождь, но от этого шума меньше не становится. Вот так вы сможете себя снимать на берегу моря, не океана, но от этого картинка не лучше. Хотя, опять же, это я вижу очень плохую картинку. Может, вы видите картинку хуже. Ну или лучше. Но 4К 30 FPS, основной модуль. И вот так вы сможете снимать на берегу различные ночные объекты, которые лучше, конечно, снимать днем. И ничего у вас идеально снимать ночью не будет без освещения, но все равно. А вдруг вы решите? 4К 30 FPS, и я вам скажу, что иногда очень долго соображает сенсор в 50 мегапикселей, когда ты пытаешься в высоком разрешении сделать фотографию. Хотя не очень даже ничего получаются. Ультраширик 4К 30 FPS. Стою на месте. И немного фронталки. День. 4К 30 FPS. Вот куда меня привел навигатор. Мне кажется, не туда. Съемка с одной руки. Хотя может быть и туда. По карте это и есть мой путь. Поэтому если Google вам говорит, что все хорошо и бетонное покрытие, это не факт. Но по следам можно предположить, что я здесь был не один. В таких вот полуэкстремальных условиях. Я понятия не имею, правда, куда он везет и ведет. Но вам-то главное примеры. А примеры съемки здесь довольно понятные. Вот так вот. И вот так в тех же условиях будет работать фронталка. Насколько хорошо или плохо решать, как всегда вам, но вроде неплохо работает. Xiaomi потихонечку начинают вспоминать про фронталку. Посмотрим, помнят ли они окончательно и сделают ли 4К 60 FPS, чтобы по-настоящему можно было считать, что они пытаются сделать флагман бренда. 4К 30 FPS, как говорится, лифта мало не бывает, и сразу у меня воспоминания про Redmi Note 12T Pro, который я тестировал. У него тоже предел съемки 4К 30 FPS, правда там у нас IPS, но снимал он, по мне, не хуже. Смотрите обязательно на него обзор, просто эпичный телефон. В перспективе это будет, наверное, Poco X5 GT. Вопрос будет, как всегда, в ценнике потом. Вот так сможете себя снимать. О, еще и подсветку мне включили под конец. Ну и разумеется, наверное, мне нужно в самом начале говорить, что если я говорю 4К 30 FPS, значит, точнее, если не говорю, значит максимальное разрешение. Если говорю, то разрешение отличное от максимального. Вот так в максимальном разрешении вы сможете снимать. Прогресс, да, 2 года говорил разрешение. И немного фронталки. Роллинг шаттер отсутствует. Немного примеров съемки в движении, 4К 30 FPS, основной модуль, а съемка с одной руки, байк, где-то примерно 25-30 км в час, ветер, и вот так сможете на транспортном средстве снимать что-либо.
если вы захотите. Минусы. Марки корпус. Нет мини-джека, нельзя расширить внутреннюю память, вставив microSD, нет беспроводной зарядки. Старый разъем Type-C версии 2.0. Но я бы на их месте все-таки помощнее сюда процессор засунул, чтобы было 4К 60 FPS. Плюс вспомнил про то, что существуют фронталки, и их потребляют очень много людей. Если на фронталке у тебя нет 4К, то это уже плохо. Все-таки они флагманы делают, правильно? Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Во время распродаж у Xiaomi цены всегда вкусные, как и у Poco, поэтому смотрим промокоды и оцениваем для себя, нужен этот вам смарт или нет. У меня по поводу него ощущения исключительно положительные. Универсально супер-мега крутым смартфоном я его не назову, но если вам не нужна съемка, и если вы не играете в игры сутками, но вам нужна защита от влаги, плюс вас не бесит MIUI, девайс очень даже достойный. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Ролик вы посмотрели, если вы досмотрели, дорезюмирую, мы здесь чуть-чуть растянем. Почему? Потому что, смотрите, с одной стороны, я могу вам сказать, что если вам не нужна катастрофически камера, то этот смарт волшебен. Именно видеокамера. Почему? Потому что здесь нет 4К 60 FPS. А 4К 60 FPS в 2023 году это прям must-have, притом даже для бюджетников относительных, среднебюджеток. А это все-таки субфлагман. Здесь у нас есть определенного рода плюшки, то есть у нас фактически экран, как у смартфона, за значительно большую стоимость, это 13T Pro, 2600 нит пиковая яркость, это космос. Если говорить про сенсор, если говорить про, в принципе, то, как себя смартфон ведет, то это тот же самый 13T Pro, просто урезанный по процессору. Но это с одной стороны. С другой стороны, это просто урезание по процессору, это даже не миллион баллов в Antutu, это 800 с лишним тысяч баллов в Antutu. Что это значит? Что это раз, не для видеосъемки, не для постоянной видеосъемки, скажем так, смартфон, и два, он не для игры. И если выбирать между 13T и 13T Pro, и разница у вас будет там $150, то я однозначно бы выбрал 13T Pro, не такая она огромная. А если брать за эти деньги, если вам нужен именно классный экран, быстрая оболочка, защита от влаги, быстрая зарядка и внешний вид, как у флагмана, почему бы нет? К слову, в 13T у меня модуль камеры почему-то поцарапался, хотя они похожи. А здесь, хотя я использовал его точно так же, ни одной царапинки, все в идеале. Если говорить о, в принципе, том, что сделала Xiaomi. Xiaomi взяла и убрала все лишнее и добавила все нужное кому-то. Вопрос, что из этого нужно вам. Если, еще раз повторяюсь, вам важен экран, а всем важен экран, он здесь есть, eSIM здесь есть, GPS здесь ловит нормально. Понятно, что это не Qualcomm-овский процессор, но все равно. Если говорить про фото волшебно, классные, супер, мега, вообще нечего говорить. Если говорить про фронталку, у всех Xiaomi фронталка ужасна. То есть она здесь просто номинальна. Если вспоминать про игровой процесс, тач мне здесь нравится, играть кайфово, но я знаю смартфоны для игр получше. То есть это такой вот средняк, и подходит ли он вам или нет, сможете ответить только вы себе сами. Удачна ли модель, по моему мнению? Однозначно удачна. Будет ли море пользователей ее? Будут 100%. Особенно учитывая, что большинство этих пользователей приобретет этот смартфон вот во время этой распродажи, что они 5 дней распродают, потому что у них будут жирные купоны, потом все это дело закончится, и где-то через месяца-полтора они опять будут так же, как Xiaomi 13, помните, распродажи они продавали, скидывать, но это будет уже потом. А потом, может быть, уже 14 Xiaomi когда-нибудь выйдет, и, скорее всего, как раз через 2-3 месяца он и выйдет. Поэтому от меня девайсу однозначно бесконечное «да». Если говорить о моем отношении к данному устройству, можно сказать, что они сделали то, что надо было сделать. Надо было сделать так, чтобы люди не переплачивали за эти, допустим, 8К, которые вам в камере, возможно, и не нужны. Нужно, чтобы люди не переплачивали за эти 1,5 миллиона баллов в Antutu, которые вам тоже, ни к селу, ни к городу. Работает он так же быстро, как 13T Pro. Единственное, я говорю, получается, что просто он по камере проигрывает и по процессору, и все. Потому что та же яркость в играх, скорость в играх, как он держит, допустим, тот же FPS, плюс-минус то же самое. Очень близко. Девайсу от меня «да». Подписывайтесь на канал с колоколом, пишите в комментах, что еще купить на обзор. Добра и удачи вам, дорогие друзья.